Всем привет! Меня зовут Ростислав, и сегодня мы поговорим о наших кошельках. Я расскажу, какие у нас есть кошельки, чем они отличаются друг от друга, какой есть функционал и много разных интересных моментов. Прежде чем я расскажу вам про кошельки, я бы хотел вам показать вообще структуру нашей экосистемы. Как выглядит экосистема MarsDAO и что это такое. А самое главное, для чего она создана и, естественно, как она работает. Перейдем, значит, собственно говоря, у нас есть такая прекрасная презентация, да, к нашей презентации. И здесь схема работы экосистемы. Здесь можно обратить внимание, что есть образовательные продукты, есть продукты для заработка на рынке, есть продукты инфраструктурные, различные новые продукты, которые мы разрабатываем, да, естественно, есть система лояльности, сжигания MDAO и множество других механизмов удержания и прочего, да, ну и, естественно, есть наш фонд, это Keystone Capital. Соответственно, самое главное, здесь стоит обратить внимание на инфраструктурные продукты. Инфраструктурные продукты — это продукты, как раз-таки связанные с кошельками, это там наш продукт What2Farm, это тот же самый Telegram-бот, который так или иначе взаимодействует с нашим токеном и, естественно, обеспечивает дефляционную модель в виде сжигания MDAO. Здесь вот можно прямо увидеть, как MDAO сжигается, такой вот большой бочонок, да, круглый. Ну и перейдем к нашему кошельку и к нашим инфраструктурным продуктам. Что такое инфраструктурные продукты? Это вот, как я уже говорил, MDAO Telegram Wallet, да, бот, в котором есть возможный различный функционал в виде создания конвертов, баланса, перекидывания, да, соответственно, можно создавать различные секреты, магазины и прочую различную активность, которая необходима, в принципе, сейчас на текущий момент рынку. Также есть MDAO Wallet, который является некастодиальным кошельком, и он доступен для Apple Store и Google Play. Соответственно, можно его скачать как на Apple, так и, естественно, на Android. И есть MDAO Key-Wallet. MDAO Key-Wallet — это вот такая вот замечательная карточка, которая является холодным аппаратным кошельком. Вот так она выглядит. Всего лишь как обычная банковская карта. Но, что самое интересное, это и есть холодный кошелек, на котором хранятся ваши средства. И что самое интересное, здесь никогда приватный ключ не покидает эту карту. То есть все подписания транзакций происходят внутри этой карты. И, естественно, таким вот образом невозможно забрать отсюда приватный ключ. Никто это не может сделать. Ну и тем самым это и есть холодное хранение. Это очень важно. Почему? Потому что безопасность в кошельках — это превыше всего. Ну и мы, как создатели кошелька, не имеем никакого доступа. Из-за этого это и не кастодиальный кошелек. Вы получаете приватный ключ и дальше можете делать все свои операции с вашим кошельком в любое время, с любого кошелька, абсолютно безопасно. Ну и холодный кошелек — это такая же история, что ключ есть только у вас, и тот, кто владеет этой картой, естественно, имеет доступ к тем средствам, которые есть на этой карте. MDAO Lifestyle — это система лояльности нашего сообщества, да, где вы, собственно говоря, держите определенный баланс MDAO и получаете различные, скажем так, промокоды, лояльность, систему лояльности, да, в каких-то определенных инструментах, скидки, акции, может быть, подарки и так далее. И это множество различных продуктов, которые коллаборируются вместе с нами для того, чтобы нашим пользователям мы могли выбивать очень прекрасные условия, а где-то даже интересные подарки и возможности для того, чтобы нашим пользователям облегчить жизнь в мире криптовалют. Дальше есть также продукт What2Farm. What2Farm — это вообще отдельная история. Это графики, цены, доходность DeFi токенов. Это все происходит в реальном времени. Это самый большой агрегатор на текущий момент всех данных, которые есть в DEX. What2Farm видит вообще все пулы ликвидности, которые существуют на DEX. Все пулы там OneInch, Pancake и вообще любые множество других пулов всех монет, которые вообще существуют сейчас. Это большой поставщик данных для всего рынка в целом. Потихоньку перейдем к нашим кошелькам. Это MDAO Wallet, это MDAO Key-Wallet и MDAO Telegram Wallet Bot. Вот такая вот нехитрая связка обычных инфраструктурных продуктов, которые вроде бы как бы мы встречаем каждый день в жизни и пользуемся ими. Но у них есть ряд своих отличий, и почему ими стоит пользоваться, об этом я буду сейчас рассказывать потихоньку и показывать также, естественно. MDAO Wallet — некастодиальный криптовалютный кошелек.
поддерживающий стандарты токенов B2C, то есть Bitcoin, TRC20, то есть Tron, ERC20, Ethereum и BEP20, это BNB Chain в текущий момент. Ну и, естественно, есть также MDAO Telegram Wallet. Это приложение с удобным и доступным кошельком для хранения активов и управления своими средствами. Вот так вот это выглядит на текущий момент. Значит, 5 сетей. Средняя оценка приложения пользователями в App Store и Google Play плюс 5. 5000 держателей токенов и порядка 12 тысяч скачиваний. Ну, на самом деле скачивания чуть побольше, но здесь уже, видимо, данные не успели еще обновиться. Также сам MDAO Wallet поддерживает систему Wallet Connect. Вы можете подключиться к любым дапам, которые вам интересны. Это может быть абсолютно любой дап. Ну, к примеру, там Pancake, OneInch, Bswap, BakerySwap и так далее. Множество любых свапов, которые поддерживают систему Wallet Connect. Вы можете всегда зайти со своего этого кошелька и подключиться к этим дапам. MDAO Key Wallet. Вообще MDAO Wallet и MDAO Key Wallet это такой некий симбиоз. Симбиоз такого, знаете, обычного некастодиального хранения с холодным кошельком. И представьте, если же ни один холодный кошелек сейчас на текущий момент не дает такого симбиоза, в виде, чтобы у вас на одном устройстве был и холодный кошелек, и горячий кошелек, то здесь это приложение как раз вам дает такую возможность. И выглядит это очень просто, я вот чуть позже покажу, пока мы пройдемся по Key Wallet. Самый доступный аппаратный кошелек для безопасного персонального хранения цифровых активов. Также он поддерживает, естественно, сеть биткоина, сеть эфириума, сеть BNB Smart Chain, Tron, Polygon. Ваши активы защищены и полностью контролируете их только вы. Соответственно, как я уже говорил, на карте есть приватный ключ, который невозможно вытянуть, он ее никогда не покинет. Ну и, собственно говоря, тем самым вы сможете безопасно подписывать все свои транзакции, не рискуя тем, что вы можете потерять где-то ключ, что-то с ним сделать и так далее. Самое важное, единственное, что здесь может быть, это только то, чтобы вы хранили карту только у себя. Либо же, если вдруг вы завтра захотите, не знаю, сделать подарок своей жене, детям, близким, друзьям, знакомым и так далее, вы можете закинуть на эту карту определенное количество средств и передать просто карту в владение, и человек уже будет с таким хорошим, интересным подарком. Соответственно, по MDAO Key Wallet, какие же у нас есть показатели? Это продано порядка более 5000 карт. MDAO Key Wallet стал мультимонетным. Ранее он был только биткоин, сейчас он уже мультимонетный кошелек, полноценный, который можно использовать также и системой Wallet Connect. Плюс 5000 поддерживаемых токенов. Естественно, вы можете добавить любой кастомный токен, который вам заблагоразумится. Нашли смарт-контракт на CoinMarketCap, знаете, что это действительно контракт той монеты, забиваете его в нашем приложении, и, естественно, у вас уже на карте вы можете хранить эти, собственно говоря, средства. И это прекрасно, я считаю, потому что многие холодные кошельки этого не позволяют делать, а вот мы умеем. Подключили функцию Wallet Connect, как я уже говорил, спокойно подключайтесь по Wallet Connect и не переживайте даже за то, что у вас есть подключение к интернету. У всех холодных кошельков, как правило, подключение к интернету, к выходу его особо нет. А здесь у вас есть, и вы можете делать все, что угодно. И точно знаете, что ключ в надежном, безопасном месте и никуда не денется. Давайте я перейду к нашему кошельку, покажу, как это выглядит на телефоне, собственно говоря. Покажу, что нужно делать для того, чтобы это все работало и так далее. Так, значит, что у нас есть? У нас есть вот такой вот замечательный обычный мультимонетный кошелек, который мы можем увидеть. Здесь вы видите у меня сеть BNB Chain. Вы видите сеть BNB Chain, ну и здесь вы можете переключать любые другие сети. Это вот такой вот оранжевый, значит, у нас язычок, нажимаем на него и видим. Видим, значит, сеть эфириума, биткоина, трона, полигоны, и все здесь вот так же спокойно переключается. Вы переходите на другую сеть и можете взаимодействовать с любой сетью, которая вам нравится. Дальше. Я покажу создание кошелька с самого начала. У меня уже есть просто тут кошелек для того, чтобы показать там дальнейшие транзакции, но я создам еще один. Что самое интересное, создание кошельков здесь не ограничено. Вы можете создать и 50, и 100, и так далее. И если вам удобно так пользоваться, то вы можете это делать. Значит, нажимаем на плюсик. При скачивании кошелька с App Store и Google Play все, в принципе, будет примерно такой же самый путь.
Ну, я думаю, многие из вас знают, кто смотрит эфир и прекрасно понимают, как это работает. Но еще раз пройтись будет не лишним. Значит, мы создаем кошелек, обязательно политика конфиденциальности, условия обслуживания. Все здесь очень понятно. Я прочитал, я принимаю условия, ставим галочку «Создать кошелек». Далее я принимаю, что, собственно говоря, сид-фразу никому нельзя передавать, и что если я ее потеряю, то доступ к кошельку восстановить невозможно, потому что это мой и есть как раз приватный ключ. Значит, даже мы, как разработчики, не сможем восстановить вашу сид-фразу, потому что это все происходит через блокчейн, а как мы знаем, что все, что у нас в блокчейне, это все децентрализировано. Значит, я генерирую, значит, 12 слов, сид-фразу так называемую. Я ее могу скопировать, могу сделать QR-код, могу его скопировать также. Ну, собственно говоря, вообще я считаю, что здесь нужно переписывать все эти 12 слов куда-то на листочек обязательно, чтобы вы ее не потеряли, чтобы у вас она всегда была, а лучше там в 2 места каких-нибудь положить в сейфик, чтобы никто никогда не знал вашу приватную фразу, да, а так называемую секретную фразу. Ну и нажимаем «Я надежно сохранил». Дальше мне нужно повторить эти 12 слов. Вот видите, я их не записал, соответственно, мне придется сейчас немножко вернуться и запомнить там хотя бы какую-то часть слов. Так, значит, это было где-то примерно так. И сейчас методом перебора попробую это все собрать. Это, конечно, будет, наверное, немножко долго, но, тем не менее, так как я показываю публично свою приватную фразу, да, сид-фразу, то тут, естественно, на этот кошелек я не буду закидывать никакие средства и так далее. Я просто покажу, что это можно создать, и все. И нажимаем «Подтвердить». Сейчас происходит некий запрос на сторону блокчейна. Блокчейн сейчас примет эту мою сид-фразу и выдаст мне мой адрес кошелька. Вот, соответственно, выдаст адрес кошелька, и у меня появится кошелек в нашем приложении. Вот у нас происходит загрузка. Прекрасный. И мы видим наш мультимонетный кошелек. Ну, так как у меня их 2, я могу переключиться прямо отсюда. Я могу взять и нажать, и переключиться на мой мультимонетный кошелек 1. К примеру, я также могу еще подписать каждый свой мультимонетный кошелек. Ну, этот я назову, к примеру, эфир. Да, так как у нас сейчас это все для эфира делается, соответственно, я вот подписал, и он у меня теперь называется эфир. И теперь, когда я буду выбирать, какой кошелек мне отображать, у меня всегда будет показываться вот этот эфир. Я уже буду точно понимать, что он у меня для этого и был создан. Теперь, значит, можно добавить любые, значит, монеты, которые я уже говорил. Сделается все очень просто. Вы можете добавить по адресу смарт-контракта. Вот здесь есть такая зеленая кнопочка «Добавить новый токен». Нажимаем на нее, выбираем сеть и выбираем, в какой сети мы хотим добавить нашу монетку. Ну, к примеру, там BNB Chain. Да, дальше мне нужно сюда ставить адрес смарт-контракта и нажать «Отправить». И эта монетка у меня появится вот ровно в этом списке. Дальше я могу ее как включить, как активировать, так и выключить. Давайте предположим, что я добавил USDC Coin. Я могу ее включить, включил. Теперь у меня, значит, на главном экране, видите, появился USDC Coin. Я могу ее также выключить отсюда, к примеру. Ну, не хочу, чтобы она у меня отображалась, или же кто-то видел мой баланс USDC. Я ее взял и нажал, деактивировал, выключил. Все, у меня появилась, значит, вот такая вот конструкция, очень простая. Сейчас вы видите в моем кошельке там на $2 примерно BNB и 50 USDT. Давайте я сейчас заведу еще к нам сюда Key Wallet, я покажу, как это делается, как это работает. Есть вот такая вот замечательная карта, да, которая у нас вот работает. Мы, значит, можем что сделать? Мы можем нажимаем на сэндвич-панель, добавляем Key Wallet, хотим добавить наш кошелек, да, соответственно, в наше приложение. У нас появляется «Поднесите вот эту карту к нашему телефону». Я должен ее поднести, и все. У меня теперь активировался этот кошелек на моем мобильном устройстве. Но для того, чтобы сделать транзакцию, мне нужна всегда эта карта. То есть без этой карты, даже если кто-то завладеет вашим телефоном, никто никогда не сможет сделать транзакцию. Это вот в отличие от горячих кошельков, да, вот есть такая вот небольшая премудрость и небольшая специфика. Что здесь мы видим? Здесь мы видим то же самое. Это вот видите, вот у меня снизу есть вот этот кошелечек, который появился. Здесь мы также можем переключаться между различными сетями. Все очень просто. И здесь у меня будет один адрес, который мы видим в Key Wallet, да. И, соответственно, есть и также другой адрес, который у меня сформировался в
самом MDAO Wallet. Давайте предположим, что я сейчас пойду, к примеру, вот на этот адрес со своего обычного кошелька. Попробую отправить средства со своего горячего кошелька, отправить на холодный кошелек. Что я делаю? Я, значит, скопировал уже предварительно адрес, естественно, вставляю адрес, нажимаю «Далее». Так как у меня всего лишь 0.1 BNB, я попробую отправить себе, ну, давайте там предположим, что я отправлю 0.5, для того, чтобы можно было сделать какую-то транзакцию, так как я в дальнейшем пока не сильно собираюсь сейчас пользоваться именно этим кошельком, потому что у меня есть другие основные, но на эфире, естественно, я этого не покажу. Ну, я отправлю еще вдобавок на этот же адрес себе USDT, чтобы вы увидели. Вот видите, моментально пришли деньги, соответственно, я вот с горячего кошелька перевел на холодный. И также я смогу это сделать обратно, я сейчас покажу, как это можно сделать. Все там тоже довольно-таки простая логика. Я здесь сейчас отправлю себе 10 USDT с горячего кошелька. Сделаем транзакцию. Буквально 2-3 минутки в сети BNB Chain пройдет транзакция. Так. Я же забыл тут включить USDT, и смотрю, и не вижу его. Значит, вот мы включили. И сейчас мы увидим свой баланс. Вот 10 USDT пришли вот на эту карту, на мой холодный кошелек. И, к примеру, я хочу сейчас отправить куда-либо свои там 10 USDT обратно на свой же кошелек. Что я делаю? Я скопирую здесь адрес и нажимаю «Отправить». Вот сейчас будет самое интересное. Это такая некая там магия. Давайте вернем обратно свои 10 USDT. Мы видим, что адрес кошелька у нас совпадает отправителя и получателя, естественно. Да, мы нажимаем «Отправить», и он меня просит поднести эту карту. Что происходит? Я подношу эту карту к моему кошельку. Происходит некая задержка в виде 15 секунд. Это первая задержка, потому что впервые именно эта карта подцепляется к моему кошельку, для того, чтобы мы четко понимали, что вот никто не пытается вас взломать там, и так далее, никто у вас там карту не украл или же что-то еще. Это такая некая система безопасности, скажем так. Вот. Ну и следующие транзакции будут проходить уже быстрее, это абсолютно, ну, такая нормальная логика. Все, у меня транзакция прошла. Без этой карты я бы не смог отправить транзакцию, а здесь я вот отправил транзакцию, и у меня сейчас в ближайшее время, как только транзакция пройдет, обновится баланс, естественно, все, обновился баланс, и у меня опять стало 50 USDT. Вот такая вот нехитрая, простая карточка. А если бы эту карточку, к примеру, я вот сейчас пополнил, передал нашему оператору, либо же, не знаю, там, принес другу, брату на день рождения и так далее, то его средства, это его средства, мне не нужно знать, какой у него там адрес кошелька и так далее. Все, вот он спокойно дальше получил такой замечательный подарок. Это какая, я бы даже назвал, наверное, это некой такой цифровой банкнотой, что ли, с одной стороны. Ну, поехали дальше. Что еще есть интересного в нашем кошельке? В нашем кошельке есть, естественно, DApp-меню. В нашем DApp-меню есть различный функционал в виде подключения к различным, скажем так, сайтам, да, которые есть. Здесь есть очень самая замечательная вообще штука, это The Bridge. Я могу здесь поменять свои USDT на абсолютно любую монету, ну, на абсолютно любые USDT в другой сети. Ну, к примеру, да, у меня, соответственно, BNB Chain. Я хочу поменять свои USDT на какие-нибудь эфировские, к примеру. Давайте тут попробуем поискать. На эфириум токен. Ну, собственно говоря, смысл, наверное, понятен, плюс-минус. В общем, есть вот такая платформа, к которой мы можем подключиться своим кошельком. Вот я сейчас покажу, как подключиться. Нажимаем «Подключить». Дальше я прочитал все условия. Здесь мы выбираем Wallet Connect. В Wallet Connect ищем, значит... Ой, видали как? Здесь в Wallet Connect мы выбрали подключиться к нашему кошельку, все, и, соответственно, дальше я уже могу делать какие-то определенные действия с этой платформой. Все очень просто, такая же абсолютно логика, как и с DApp-меню, с MarsDAO. Мы все так или иначе пользователи нашего прекрасного, замечательного сайта. Мы нажимаем Connect, нажимаем Wallet Connect, и здесь сейчас произойдет тоже. Нам нужно найти здесь MDAO Wallet. В Android там все проще, там не нужно искать MDAO Wallet, а здесь немножко придется. Ну, Apple, как всегда, есть отличительные черты, своеобразные, характерные, но тем не менее.
Вот и все, и у меня вот есть уже, соответственно, подключенный кошелек, мне больше, в принципе, ничего не надо, я могу дальше уже пользоваться какими-то продуктами и так далее, делать вообще какие-то определенные вещи при взаимодействии с сайтом. Ну, к примеру, захочу, пойду в стейкинг положу уже со своего же кошелька, этим подключился. Когда мне не нужен этот коннект, мы спокойно берем его, закрываем, все, и коннект закончен. Также здесь вы можете подключаться, к примеру, к, скажем так, есть такая функция у Wallet Connect, когда мы можем подключаться к дапам, которые у вас на компьютере. Ну, к примеру, вы там зашли на какой-то дап, соответственно, да, и вам там выдаст штрих-код, QR-код, вернее, прошу прощения, QR-код для того, чтобы подключиться к определенному сайту с мобильного вашего кошелька. И все, и вы наведете, значит, этот QR-код на экран компьютера, и у вас подключится все остальное. Значит, подтверждение любой транзакции будет происходить с помощью телефона, либо же, если вы подключаетесь по системе Wallet Connect через эту карту, то, естественно, подтверждение будет запрашивать вот эти данные этой карты. Вот такой вот нехитрый, простой функционал, и все, в принципе, очень просто, нет никаких вот этих заморочек для того, чтобы искать 150 адресов, там, искать какие-то, не знаю, суперсложные монеты и так далее. Это уже, знаете, такой, после того, как я вот попользовался своим же кошельком, да, и там начинаю пользоваться другими, мне прям жутко неудобно, мне прям начинает раздражать. А здесь мне как бы все понятно, в принципе. Есть также история транзакций, можно там провалиться в каждую транзакцию и посмотреть, что это за транзакция, кто прислал, когда прислал. Можно также обратиться отсюда же к BSCAN и увидеть там вашу транзакцию, либо же там полазить по BSCAN, если вам что-то нужно. Вот как-то так, все просто. Можно там приобрести через Pancake, можно продать, можно купить, и все спокойно. Я могу сейчас там пойти на тот же самый Pancake и приобрести какие-то монеты, которые... Так... Приобрести которые, к примеру, мне нужны. Ну, давайте я перейду на Pancake. Это также работает и с Safari. Вот видите, я зашел в Safari. Сейчас я нажму на Connect, перейду в Wallet Connect, найду здесь сейчас mDAO, свой кошелек, нажму на «Открыть в приложении», он у меня запросит сейчас подключиться, я подключусь, и у меня сейчас должно произойти успешное подключение. Все, я подключился к Pancake. Дальше я хочу поменять свои USDT, к примеру, на mDAO. Давайте так. mDAO. Так, есть у меня здесь. Ну, так как кошелек новый, придется импортировать токены. Это абсолютно нормально. Значит, мы берем наш 50 USDT и хотим сделать какую-либо транзакцию для того, чтобы приобрести mDAO. Я беру спокойно, вот, соответственно, взаимодействую с сайтом Pancake, и у меня все подтверждения также придут в мой кошелек mDAO. Ждать мы, наверное, не будем, хотя, может быть, и будем. Сейчас посмотрим, попробуем. Если это будет сильно долго, мы перейдем дальше, а если это будет довольно-таки быстро, то мы не перейдем дальше. Так, транзакция успешно отправлена. Сейчас у меня придет подтверждение на сторону Pancake. Pancake не всегда, конечно, быстрый, к сожалению. Но так бывает, ничего страшного. Давайте пойдем дальше. В принципе, я думаю, что здесь я весь функционал объяснил и показал. Бывает и такое, что Pancake не всегда быстрый. Вот он, видите, наконец-то мне дал возможность свапнуть. Я хочу купить 260 mDAO. Так. И ругается на меня почему-то тут Pancake. Но, тем не менее, он прислал мне подтверждение и говорит, подтвердите, пожалуйста, мне в приложении. Я сейчас это еще раз подтвержу. Вот и все. Значит, и сейчас у меня там пройдет транзакция, но ждать, пока пройдет транзакция, мы не будем, потому что я, как и говорил, что у Pancake есть тоже свои некие своеобразные долгие моменты, но она так или иначе пройдет. Вот видите, уже на балансе прошло. На балансе у меня 260 mDAO. Мы сейчас их можем посмотреть. Так. Вот, видите, у меня 260 mDAO на $50, я сейчас приобрел mDAO. Прекрасно, значит, все просто, спокойно. Есть еще некий такой интересный путь, когда, к примеру, вы нигде не хотите светить свой холодный кошелек.
И как это работает? Значит, мы с холодного кошелька переводим на горячий, с горячим взаимодействуем, где что нам нужно сделать, и потом обратно средства возвращаем на холодный кошелек. И тогда у вас получается супер безопасное хранение, потому что ваш холодный кошелек нигде никогда не взаимодействует. На холодном кошельке вы храните большую часть своих средств, потому что вы четко знаете, что с ними ничего не произойдет, и они как бы будут только ваши. Ну и горячий кошелек, вы на горячем кошельке, не знаю, там держите какое-то там 5 или там 10% от общего своего баланса, ну или же какие-то операционные расходы, которые вам нужно быстро что-то сделать. Ну там поменять на панкейки, купить что-то, продать, взаимодействовать с какой-то платформой и так далее. Это тоже прекраснейшая логика. Вот именно этой логикой мы мотивировались, когда мы создавали, да, подобного рода кошелек. Вот, ну и я быстро пробегусь по всем сетям. Эфир, биткоин, естественно, да, батька наш, как говорится, Трон и Polygon. Здесь все работает. В ближайшее время появится, естественно, NFT. Вы сможете пользоваться уже возможностью пересылки NFT и получения NFC по стандартам ERC 1155 и 721. Все будет доступно и просто. Также есть поддержка, в которую мы можем нажать. Вот она у нас справа. Мы можем на нее нажать, и у нас там появится возможность пообщаться с нашим саппортом, если у вас возникли какие-либо проблемы, либо что-то еще произошло по вашему кошельку. Всегда можно обратиться в нашу поддержку по почте, всегда можно прийти в наши чаты, задать вопросы модераторам и поддержке, они тоже вам помогут. То есть здесь всегда мы стараемся там отвечать 24/7 и помогать нашим пользователям для того, чтобы у них была возможность всегда прийти к нам с какими-то проблемами в виде, может быть, не знаю, что-то там неправильно вы не понимаете, либо же что-то у вас не получается и так далее. Ну, в принципе, здесь по кошелькам все очень простой, надежный, обычный кошелек, именно не кастодиальный. Пользуйтесь спокойно. И теперь необычный кошелек, холодный кошелек, в виде карты, может служить подарком, может служить, не знаю, ну, не буду говорить громкое слово, но взятка. Окей. Ну и, естественно, можно, не знаю, там, когда-то передать наследство детям или же кому-то еще и сказать, чтобы они хранили это там до какого-то определенного времени, если здесь у вас, не знаю, там заложены какие-то активы. На черный день, заначка, чтобы жена не узнала, не знаю, там, любовник не забрал и так далее. Все просто. Вот, и все это в одном приложении, кстати. В одном приложении горячий и холодный кошелек, взаимодействие максимально простое, ключи есть только у вас, не кастодиальный кошелек, все четко, сухо и по факту. У холодного кошелька ключи на карте, никто не вытащит, никогда не покинет. Подключение по Wallet Connect, подключение к любым возможным платформам, взаимодействуйте так, как вам удобно, и будет вам счастье. Поехали дальше. Мы потихоньку перейдем, наверное, к следующей части презентации. Что здесь у нас дальше есть? Следом у нас идет MDAO Telegram Wallet. Это криптовалютный кошелек в мессенджере. Что может быть проще? У вас есть Telegram. У Telegram большое количество пользователей, естественно. Все мы знаем, все мы пользуемся Telegram каждый день. Сегодня, завтра отвечаем на сообщения, пишем друзьям, знакомым и так далее. А теперь давайте подумаем, что может быть проще, чем пересылка любых активов в сети BNB Chain, Трона, Эфира, биткоина через Telegram. И вам даже не нужно знать адрес кошелька вашего друга, брата, не знаю, кого-либо угодно. Вы берете, значит, по юзернейму, отправляете своему другу любое количество монет, и для него это может быть подарком. Для него это может быть, не знаю, вы можете даже сказать, тебе нужно, я тебе перешлю. И все очень просто. Ничего не нужно. Все, у вас есть юзернейм в Телеграме вашего друга, он также зашел в этого бота, активировал свой кошелек, и все, и все счастливы. Вы также можете отсюда переводить на различные биржи, не знаю, переводить, также заводить из этих бирж обратно и так далее. И это очень простая операционная история, с которой вы можете работать. Вам будет достаточно приятно. А теперь для самых интересных пользователей, которые вообще в целом могут устраивать еще и розыгрыши различные подарки для своего комьюнити, сообщества и множество других различных функций, вы владелец сообщества.
берете, заводите нашего бота в админы и можете делать конверты. Конверты работают следующим образом. Значит, вы можете раздавать своему сообществу, поощряя его за какие-либо определенные действия, как рандомное количество, да, там, каждому пользователю токенов MDAO. Ну, не знаю, это там рандомно, это случайно, да, там кто-то получит 0,1, кто-то получит 1, кто-то 2 и 3, в зависимости от того, сколько вы раздаете. Но также есть еще и функция того, чтобы выдавать это количество, ну, на определенное количество пользователей, которые вы сами устанавливаете, определенное количество монет. Ну, к примеру, вы заложили туда 100 MDAO на 100 пользователей, и, естественно, каждый из пользователей получит по одному MDAO. Круто! Это самая лучшая, наверное, история, которую можно придумать вообще в текущих реалиях. Это называется конверты у нас, да. Вы можете их спокойно раздавать. И напомню, по презентации, значит, хранение, обмен, покупка и продажа внутри Telegram-бота. Актуальные курсы активов внутри Telegram-бота. Это партнерская программа для пользователей MDAO Telegram-бота. Ну и функционал для администратора каналов и закрытой группы и многое другое. Это вот самый такой насыщенный бот, в котором вы можете также еще продавать свои конверты. Даже не конверты, а секреты так называемые. Ну, к примеру, вы хотите, не знаю, там спрятать какой-то розыгрыш сделать в виде того, чтобы там зашифровали вы какую-то картинку, и на этой картинке что-то должны люди найти. И прежде чем они это найдут, они должны, там, не знаю, оплатить 0,1 там, MDAO или же там 1 MDAO. Вроде бы казалось мелочь, но именно в рамках какого-то вот такого большого массового мероприятия это очень интересная штука и очень полезная, я считаю, для руководителей комьюнити, сообщества и так далее. Дальше, значит, чем примечателен наш, да, MarsDAO Telegram Wallet Bot, это более 40 тысяч пользователей. Более 40 тысяч пользователей сейчас существуют в нашем Telegram-боте, они общаются, они делают различные операции, они выводят, они заводят, они приобретают и так далее, всякие конверты, секретики и прочее. Более 350 тысяч транзакций с момента запуска, 13 различных функций, то есть те функции, которые я рассказал всего лишь там о 3, есть еще 10, представляете, да, и это множество различных функций, там есть и можно магазины создавать и прочее. Ну, мы поговорим сейчас чуть позже, я еще дойду, покажу. Поддержка 10 токенов. Если мне не изменяет память, это BNB, MarsDAO, USDT, Bitcoin, эфир, Tron. И еще есть там USDT в эфире и Троне. Да, поддержка 4 сетей. Это удобный функционал для развития сообщества, как я уже говорил, да, это там аирдропы, это секреты, это различные типсы, пересылание по юзернейму своему другу там и знакомым и так далее. Значит, премиум для операций с криптовалютами и фиатом, это там Calibri Exchange, да, есть тоже довольно-таки неплохой наш партнер, который встроен, да, в нашу, скажем, в нашего бота. Обмен крипты на фиат в пару кликов, удобные функции для криптопользователей, да, это различные бриджи, AML-чек, и еще также можно участвовать в различных партнершипах, кажется, насколько я помню. Значит, удобный функционал участия в аллокациях проектов на MDAO Maker, вот о чем я и говорил, да, вы на MDAO Maker можете участвовать через нашего бота. Вам даже не нужно заморачиваться с тем, чтобы где-то что-то придумывать, заходить, подключать свой кошелек по Wallet Connect, либо еще по каким-то коннектам. Просто зашли в бота, выполнили все условия, получили тикер, пожалуйста, и спокойно можете участвовать. Дальше, значит, реализация покупки криптовалюты в боте, да, поддержка любых токенов и большего количества сетей, это все, что касательно планов, да, и добавление функционала кросс-чейн свопа токенов в разных сетях. И представьте теперь, когда мы, значит, в Telegram-боте можем менять абсолютно любые токены в любых сетях, и все это кросс-чейн, это самое большое, наверное, изобретение, которое увидит там мир, когда мы это сделаем. И осталось-то совсем чуть-чуть, и скоро это будет реализовано. Вот такая вот нехитрая, значит, презентация и, в принципе, рассказ о нашем Telegram Wallet боте. Давайте я его покажу, как он выглядит. Мы перейдем к нашему мобильному устройству, открываем наш Telegram,
подписываемся на нашего MDAO Telegram Wallet бота. Вот он выглядит вот так вот. Значит, что у меня тут есть? Значит, первое, я нажимаю на функцию кошелек, и у меня появляется вот такая вот картиночка, да, где есть сеть BIP20, у меня в сети BIP20, значит, 100 MDAO есть, BNB, и есть, естественно, остальные монеты, там USDT, BUSDT, CTG, Cosmic, Ethereum, USDT, Tron, сеть биткоина, да, соответственно, мы видим с вами 4 сети, и видим с вами предустановленные монеты. Как правило, именно эти монеты нам нужны для взаимодействия с рынком. В принципе, больше-то нам ничего и не надо. Для того, чтобы отправить, получить, это такой вот постоянный операционный, да, момент. Это я вам как человек, который с операционкой связан каждый день, говорю для того, чтобы вы понимали, что это действительно очень полезные функции и важные, самое главное. Значит, что есть? Пополнение. Можем пополнить. Можем пополнить как все монеты, которые есть. Можем также вывести. Соответственно, можем вывести любые монеты, которые у нас есть. Дальше, что еще есть? Давайте пройдемся. Могу купить MDAO, к примеру, да. Могу купить за USDT, могу купить за BUSDT. Дальше. Могу продать MDAO, к примеру, нажав на кнопочку «Продать MDAO». Так. Значит, что мы тут видим? Можно продать за BUSDT, а можно за BUSD, а можно продать за USDT. Дальше можем отправить тип. Давайте почитаем с вами, что у нас такое. Отправляйте MDAO любимому пользователю в Телеграме. Как я уже говорил, можете написать юзернейм пользователя, которому хотите отправить, и все. И у вас уже будет отправлено, значит, ваше MDAO спокойно. Здесь мы можем увидеть историю. Естественно, можем обменять USDT на определенную, на рубли, да, там это вот по сервису, да, там определенном калибре. Можем поменять свои USDT на другую сеть. К примеру, ну, было бы у меня USDT в сети BNB Chain, я бы мог их поменять на USDT в сети ERC20. Либо же наоборот, да, тем самым уже не привязывать к какой-то определенной сети. Дальше, значит, что еще мы можем здесь? Ну и некоторые функции, да, там можно уже там посмотреть, соответственно, в самом боте. Есть такая функция, здесь кнопочка, есть помощь. И множество различных функций, о которых вы, может быть, не знали. Вы, может быть, пользуетесь сейчас Telegram нашим ботом, но не знали об этих функциях. Зайдите, пожалуйста, в нашего бота, нажмите на помощь, и здесь прям написано, как отправлять токены, как проверить свой баланс, как получить airdrop, как отправить этот airdrop, как посмотреть историю транзакций, к примеру, как получить реферальную ссылку. Есть очень интересная штука, да, вот реферальная ссылка. Как получить реферальную ссылку? Чтобы получить свою реферальную ссылку и поделиться ей с друзьями, перейдите в раздел «Рефералка». И скопируйте ссылку, в разделе вы можете найти информацию о реферальной программе. Вот. Все просто, значит, здесь понятно, мне кажется, можно и вывод фиат, как создать подписку, можно делать какой-то ваш контент за подписку через этого бота и так далее. Простой функциональный бот в Телеграме, не нужно дополнительно никаких приложений, и операционно заменяет вообще множество любых других кошельков. К примеру, могут быть у вас оплаты какие-то ежедневные, не знаю, либо же что-то еще. Пожалуйста, пользуйтесь. Не нужно ничего придумывать, не нужно дополнительно, и никуда ваши ключи не уйдут, и, соответственно, ничего не случится. Отправили, получили, отправили, поменяли, сделали какие-то развлекухи в виде конвертов, секретов, отправки по юзернейму. И все просто. Вот такой вот у нас сегодня простой эфир, где мы подробно рассказали, значит, о наших кошельках, подробно рассказали о том, как это работает, подробно немножко захватили тему, естественно, инфраструктурных продуктов, да, которые существуют у нас в нашем приложении, в нашей экосистеме, прошу прощения. Подробно проговорили о том, какие есть функции у Telegram-бота. Еще раз напомню, что если вы не знаете, какие есть функции у Telegram-бота, советую вам прийти в него, зайти и просто хотя бы почитать, если вы даже не хотите им пользоваться, а если вдруг вам не понравится, вы можете просто отписаться и все, и забыть. Но я сомневаюсь, что вам не понравится, потому что функций очень много, как для обычных пользователей, так и для продвинутых пользователей.
И плюс еще для администраторов телеграм-каналов, телеграм-сообществ, аудиторий и так далее. В общем, это самая удобная штука, которую пока на сегодняшний день я встречал. Пользуйтесь спокойно, и вам это будет в радость и будет удобно. Ну, а на сегодня все. Я рассказал все, что хотел. Если у вас будут какие-то вопросы, если у вас возникают какие-то сложности, приходите. Наша поддержка, наш саппорт всегда вам поможет, объяснит, расскажет. И более того, даже я периодически все равно подключаюсь и рассказываю, и помогаю, и так далее. В общем, приходите, пользуйтесь. И также, если у вас есть замечательные идеи какие-то, как можно улучшить наши продукты, то вы всегда можете тоже написать саппорт, и мы обязательно реализуем все, что вам может быть понадобится. Вот такой вот эфир. Ну, а на сегодня все. Всем спасибо, всем пока.